Тема 10. Поликлиника. Аптека. Урок 3. Дайте мне, пожалуйста, что-нибудь от кашля. Слушайте диалоги. Скажите, пожалуйста, у вас есть амидопирин? Скажите, пожалуйста, у вас есть амидопирин? Есть. И еще мне нужен термометр. Сколько он стоит? И еще мне нужен термометр. Сколько он стоит? 38 копеек. В кассу, пожалуйста. Дайте мне, пожалуйста, что-нибудь от кашля. Дайте мне, пожалуйста, что-нибудь от кашля. Вот возьмите эти таблетки. Вот возьмите эти таблетки. И еще, пожалуйста, пенициллин. Это по рецепту в первом отделе. Ваш рецепт? Пожалуйста. Это лекарство нужно заказывать? Да, пожалуйста, с рецептом в кассу. А когда оно будет готово? А когда оно будет готово? Через час. Скажите, пожалуйста, аспирин есть? Скажите, пожалуйста, аспирин есть? Аспирин 4 копейки. А сколько стоит термометр? 38 копеек. Мне нужен термометр. Сколько он стоит? 38 копеек. А аспирин у вас есть? Есть. Платите в кассу 42 копейки. Есть. Платите в кассу 42 копейки. Дайте мне, пожалуйста, что-нибудь от кашля. Вот, пожалуйста, таблетки. И еще, пожалуйста, аспирин. Мне, пожалуйста, капли от насморка. Мне, пожалуйста, капли от насморка. Это в первом отделе по рецепту. А что у вас есть от насморка? Возьмите вот это. Дайте, пожалуйста, ваш рецепт. Вот, возьмите. Это лекарство нужно заказывать. А когда оно будет готово? Завтра. Скажите, пожалуйста, это готовое лекарство? Да. А у вас есть что-нибудь от насморка? Капли от насморка нужно заказывать.